Їжа має бути не тільки смачною, але і креативною, тобто естетично файно виглядати і, ось саме цим переймається і в своїх рестораціях, і навіть на нашій варній стійці. Де він її вже опанував Діма Борису сьогодні кулінар сніданку з один 1, 1, який допомагає нам готувати новорічні страви. Діма Кожен день готов. Вже за всі гості, які приходили, казали, а чим вас пахне такий глінтвейн, гвоздика, кориця. Я кажу, правильно це означає, що це якісний глінтвейн. Згоден, то не завідують. Mm -hmm. Приходять я його гащу. Олів'єшечка є Олів'єшечку. Начинаємо готувати. Ага, так да? давай. Ти казав, що це буде класичне олів'є, тобто да. за французьким рецептом самого олів'є. Ну как бы з точки ми, немножечко будемо Потому mm -hmm. что в классическом а, варианте, я так вот вкратце расскажу yeah. а, рецепт: а, это листья салатов, это грудки рябчиков, mm -hmm. это паюсная икра и шейки, а, шейки рака. Но так как э, не все это можно, конечно, найти зимой у нас, мы немножечко схитрили. Вместо рябчиков, да, мы возьмем uh -huh. а курочку. Uh -huh. Вместо раков, которых э, я вчера не нашел вечером, <сих> мы возьмем а, креветку, да. А, ну, все остальное, в принципе, вот по классическому. Результату. А я, что э, еще колей, когда коли готовилось оливье, то самим оливье, то заместо колбаски ликерскую, так, вин замы, вы мясо рябчики, да. а заместо в солоных были каперсы. саперсы, да. но Правда? мы все это, в принципе, объединили. И, mm -hmm. ну, в принципе, можем э, начинать. Да. Я заранее подготовил домашний. Да, домашний майонез, mm -hmm. даже не майонез, а э, у меня это называется заправка э, Цезарь, потому что она, как правило, подается к салату э, Цезарь. Там есть чесночок, там есть домашний майонез, который можно очень легко сделать. Берутся желточки. Тоненькая струечка, в них вливается оливковое масло и взбивается хорошенечко. На самом деле, из одного литра оливкового масла можно сделать до 4 литров в объеме майонеза. Так. И это достаточно легко. Также немножечко чесночка, как я говорил, каперсы. И для солоности можно просто соль добавить, но в классике добавляются анчоусы. Это такие маленькие соленые рыбки, да. Немножечко мы добавим еще лимонного сока сюда, для того, чтобы... раз еще можно туда добавить и вино, и оцет вины, например, да? Да, на самом деле... Опа. Окрупил и ты бы На самом заман. деле можно для, для жидкости добавлять э, ну любую как бы кислоту, uh -huh. да, чтобы оно было чуть-чуть, э, чуть вот так вот uh -huh. жиже. Вот и все это дело у нас добавляем в листья салатов и просто это все. И снова такие листья салатов, ты бы резновый салатив довольно. Здесь у нас лола росса, так называемая, это красненькая <ресчут> россо, да, по итальянски. Лоло бьянко, белая, то есть это зеленые листья салата, и немножечко а -а рукколы. Я предполагаю, что во Франции э в, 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 в то время, ну приблизительно те же самые были <ресчут> листья салата, потому что это в принципе считается Класіка Дмитрий. Я тебе зараз залишаю за mm -hmm. твоєю роботою за салатом. І власне цей цю олів'єшечку класичну олів'єшечку в твоєму виконанні а, скуштує наша гостя, куди Ч? без кіно сніданку. До нас вже як мені підказують, прийшла а, наша велика подруга Оксана Байрак в студії сніданку. Я ще нагадую сьогодні. Буде Джамала сьогодні Маша Запко, і перше в прямому ефірі сніданку. Олег Скрипка, дочекайтеся зараз. Невеличка пауза. Новий рік в сніданку починається бути з нами.